Всем привет, с вами Шаринган. Продолжаем взламывать CTOS. В прошлой серии мы взломали с вами два пункта CTOS. Сейчас осталось на карте ровно 3 из основных. И отдельные уже вышки CTOS, которые разбиты по частям города. Но их уже будем по мере прохождения самой игры. А это, можно так сказать, просто просмотр города, ну и, соответственно, с пользой взламывания CTOS. Взламываются, я вам скажу, они очень просто. Там просто вырубаешь охранников, их очень мало почему-то. Ну, я считаю, очень мало. И... Да ладно. Дамба, что ли? Нет. И после этого через какой-то просто маленький квестик мы с вами продолжаем взламывать. И, ну, там, в принципе, очень быстро. Так что это они сделали очень просто. Так, значит, нам нужно ехать... Куда? Не подключено. Так, стоп. Не подключено, вот он. Значит, осталось две системы. Раз и два. Большая такая. Значит, давайте к этой подъедем. Нам, значит, нужно вот сюда. Блин. Он только прокладывает по дорогам. Ну, естественно, блин. Так, ладно, разберемся. Тупо по прямой, короче, едем. Надо его катер побыстрее взять, правда. Да ладно. Ну, по поводу воды я сказал в прошлой серии, но так, кратенько уже в этой расскажу. Реально плохо. Без всяких заглаживаний своего мнения, реально плохо. Так, ждал реально больше, потому что там должно было то, все, пятое, десятое. Красивое, реально. Блин, это здесь катер большой. Ездил на маленьком, ну реально скоростном катере, но очень быстром. Просто вода сквозь катер была показана. Это либо залечится какими-нибудь патчами всем остальным, либо апочки. Вот, хоть побыстрее немножко. Давай, Эйден, выпрыгивай. Ну, будем надеяться, да, потому что GTA, я вам скажу, на старте тоже были всякие недоработки у них. Ну, собственно, кажется, как у всех игр. Правда, я не помню, чтобы Ubisoft делала какие-то лечащие патчи, но будем надеяться, что сделают, потому что реально игра классная. Что в Assassin's Creed там, блин, там проходит за 2 часа, и до свидания, нафиг им не нужна. Но вот, а вот Watch Dogs, думаю, еще будут какие-то моменты, которые захочется пройти, я думаю, многим. Офигеть, вот это мостик. Такс, надо туда доехать. Ну, вот что я говорил, вот сейчас, кстати, это видно. На задних сиденьях за Эйденом видно, что реально вот плохо сделано. Вода, видите, прорывается. Так, все, нам пишут, что мы не подключены к этой CTOS. Теперь надо доехать до ближайшей дороги и там взять тачку. Такс. Но карта, я вам скажу, по моему мнению, больше, чем в GTA. Вот. И это реально радует. Ну, хоть и графика природы именно. В GTA мне очень понравилось. И вода, я вам скажу, там была лучше. Так, ищем тачку. Вот это как раз тот район, про который нам говорили в самом начале. Ой-ой-ой. В самом начале того, когда мы смотрели первые трейлеры этой игры. Геймплей, точнее. Вот там именно в этом районе показывали, как взламывали CTOS. Типа вы начинаете игру в плохом районе, то все 5-10. Ну, я вам скажу, мы начали в нормальном. Так. Ищем CTOS. CTOS. Нет, далеко. Вот сюда. Чё не бояться так? Чё, давлю, что ли? Даже в трансформерах люди меньше орут.
Блин. И если в GTA хотя бы можно изменить поломка машины, там, типа, броня раз, броня 2, броня 3, там, броня 100%, там, все круто. То тут, блин, броня, по-моему, 200% на первой секунде игры. Так нет, вы же можете улучшить. И она, я, по-моему, вообще не будет ломаться никогда. Я не скажу, что это минус, но и не очень-то небольшой плюс. Так, вот, по-моему, сейчас я посмотрю. Да-да-да, по-моему, вот с этого района началась игра. Вот, вот, да-да-да. Вот с того угла нам показывали, по-моему, один из первых геймплеев. Вот отсюда, да. Идиот. Вот он, типа, выходил, такой, опа-опа, там, типа, это самый бандитский район города. Здесь вы можете там ночью опасно ходить, с 5-10. Так, ну, короче, вот. Вспомнили. Круто. И, насколько я помню, он побежал вот сюда. Прыгнул сюда, говорю. Да. Так. Залез. Да. Стоп. Да, что-то тут не так. Иди ворота проверь. Лапочки. Дух. Нет. Не буду из него стрелять. -1. Вниз. И первый раз я использую предохранители. Вот эти вот. Так, у нас раз, у нас два, у нас 3, 4. Вроде все. Да, все. Значит, теперь нужно... Можно вот этого отвлечь. СМС-ками. В вашем семейном ресторане вчера был взрыв, что за бред, я там был утром. Ха. Вы вообще кто? Я вас найду, уроды. Ха-ха-ха. Где ты найдешь? Всех перевалили, а ты даже не заметил. А? Вижу подозрительный объект. А, нет. Их двое. Патронов реально много. Даже очень. Что за... Блин, что-то здесь не так. Да ладно. Вас просто убили. Все нормально. Вот дерьмо. Так, задело, так задело. А, нет. Стоп, стоп. Черт, сори. Так. До свидания, чувак. Все, ты последний. Итак, взламываем. Значит, у нас... Ай-яй-яй-яй-яй. Тут хотя бы ничего у нас не горит, как раньше. Так, значит... так. Да, взламываем раз. Взламываем, пробуем. Нет. Получается, получается. 2. Нужно, значит, направить так. Соответственно, направить так. Даже вот так можно. И вот так. И вот так. Взломали. Да, все просто. Так, обнаружена уязвимость. Доступ к видеофайлам. Давайте. Сети ОС фиксирует каждый шаг человека. И никто не знает. Да, это реально разные. Реально разные видосы. Больше камер нет, походу. Все, взломал, что можно. Все. И у нас еще один район города открыт.
Ну что, взломаем тогда еще одну часть, и я думаю, на этом мы закончим. Убираем пистолет. И нам нужна тачка. Вот, дети тусят. А, не дети. Проститутки, короче. Так, ладно. Поиск посылки. Посылка найдена, отлично. Важный предмет. Ты у нас что тут делаешь? А, ну понятно. Ух ты, нифига себе. Денег на счету 6640. Да ладно. Сейчас проверим. Если мне реально дадут столько денег, то будет круто. Магаз. Музыка. Ступ. Так. Как дела? Продать все. Электронные компоненты. Давайте купим. Денег у нас много. Приобрести. Нестабильный химикат. Нафиг нужен? Ну, наверное, нужен. Пока что и не нужен. Ладно, погнали дальше. Отлично. Ох ты, тачка классная. Так, у нас банкомат есть. Надо банкомат сгонять. Блин, если реально надо 6640 за это. 6200. Нет, слишком много. Нам не могут столько денег дать. Охренеть. Вот это бандитский район. 13220 сняли с 2 счетов. Всем бы так снимать денег. Зри. Чау. А чё, я ничего. Так, ладно. У кого тачка свободная? Угу. Так, нет, ладно, я тебя не буду класть. Ты так бедный. Так. Поехали. Так. Ох ты. Красивая тачка. Ступим новый экран. Взорвалась еще одна тачка. Классно. Где-то здесь. Где-то здесь, где-то здесь, где-то здесь. Так. Тут. В мусорном баке. Нет. Да. Наличные 874. Ё-моё, я ради этого сюда полз. Я с 2 людей иду. Опа, где? Где? Я тебя видел. Так, тут вообще богатенькие живут. Почему-то. Так, где я тебя видел? Вот ты. Доход 20 тысяч. Нет, мало. Очень мало. 560. Кстати, я вам хочу сказать, что с деньгами в этой игре проблем нет вообще. Вот, что правда, то правда. Покупайте, что хотите, называется. Походил, за полчаса взломал народу, и у тебя есть все. Покупай все, что хочешь. Так, ладно. Значит, карта. Новая точка CTOS. Окей, выход. Погнали. Ох, какая пробуксовочка. Форсаж 6 вспоминаешь. Нет, не 6-й, по-моему, в 5-м это было. В 5-м. Нет. Вот, в токийском дрифте. Там в самом, в середине где-то. Доминик на тачке где уехал. Почти на такой же, насколько я помню. Так, ладно, погнали. Ой, реально, блин, быстро собака. Музычка классная. Так. Размытие хорошо сделано. Сейчас миг долетим до сюда. О, уже находимся в неподключенном районе. ДЗ на стенке был. Так, я походу там сбил кого-то. Ну ладно. Я случайно.
600 метров. 600 метров. Кстати. В принципе, если бы так вот заворачивали, мне кажется, она должна будет перевернуться. В реальном мире. Здорово, чуваки. Как дела? Да, даже уходить не хочется, песня классная. Первый охранник. Его завалим. Yes. Да, палочка это офигенная. Я его не вижу. Батя говорит, молодца. Опа, он где-то вообще близко. Стоп, он походу на крыше. Или нет? Мэр столько сделал, чтобы все забыли про скандал и переизбрали его. А тут Да нате пофиг. вам. Мы первый город, где включить... Чё? Есть кто-нибудь? Его нужно найти. Всем ясно? Опачки. Я устроил блокаут. А, сейчас блокаут сделали. Но у них недолгий блокаут. Вот тут народу много, я вам скажу. Вот это мне нравится. Тут хоть повеселее можно. Тут никого. Еще там гляну. Нет, нет, нет. Они, походу, все сюда идут, что ли? Где-то Опа. там он был. Или Снайп. показалось. Вроде там. Что будет, если угостить лося и скунса? Одинокий лось. Я тебя все равно найду. Ну, походу, они сейчас все сюда просто придут. Бежать задумал? Тихо! Кранты тебе! Он здесь! Иди, прикрою! Охренеть. Да ладно. Черт. Я думал, успею убежать. Сори. Ну ладно. Хоть какая-то развлекаловка. Первый раз мы погибли на CTOS. Так. Ну что, у нас ничего пока не открыто, да? О, круто. Значит, я предлагаю вот так сделать. Значит, не будем настолько быстро всех валить. Потихонечку. Вот он, блокаут. Не эйденовский, правда, но тоже клевый. Почему он не подходит туда, а? Зараза. Он снайпер везде. Так. Я вас поздравляю. Раз. Два. Так, ладно. Сейчас так пахнет. Ух! Ты дышишь. Отлично. Что у нас с древом навыков? Там, походу, уже много всего появилось. Так. Вождение не нужно, энергия не нужна, это не надо. Ладно, давайте скорость смены оружия. Делаем. Реально, какая тема нужна. Что после этого? Скорострельность полуавтоматических пистолетов. Ну, короче, так, ладно, потом может понадобится. Так, нужна снайпа по любасу. О, реально быстрее начал сменять. Так, камера.
Камера, камера, камера. Кто вообще здесь есть? Блин, огромная территория. Это, по-моему, самая большая сеть ОС. Надеюсь, на что-нибудь дадут за то, что мы ее взломаем. Отвлекли. Но отсюда мы его не убьем, походу. Ха-ха, убили. Вот туда бы гранатку брось сейчас. О, все сюда идут. Я вас поздравляю, вы меня услышали. Ай-яй. Зовите всех! Вон там он был. Сходи, проверь. Ясно. Нифига себе их тут привалило. Там что-то мелькнуло. У него пушка! Нет, все, нас провалили. Да. Короче, тут, походу, по стелсу надо играть вообще. Первая ситуация, которую не взломали с первого раза. Блин. Да, походу, даже со второго не взломаем. Так, значит, сначала открываем дверь. Заходим сюда. Что-то тут не так. Где-то он тут будет. Эй, ты где? Я так полагаю, надо без блэкаута делать все. Вот он, отлично. Может вызовет подкрепление, да? Ну, пожалуйста, вызывай. Эй, вы не видели? До свидания. Отлично. Так. Что у нас дальше? Дальше. Дальше вот там какой-то чувачок. Так, ладно, его через главный вход завалим. Так. Реально, где он? У тебя ворота открылись. Дебил, ты где? Идешь? Или не идешь? Блин, да где он, а? Ты меня пугаешь. Ты должен здесь ходить. Ну, вот я вот так вижу. Так, там я. Опачки, я предлагаю отсюда зайти. Там подзавалить немножко. А, вот уже все отметились. Блин, так где он, а? Ладно. Будем считать. Нам бонус, его нет. О. Ты читал статью? Там такое, жуть. Ну так, пробежал глазами. Урезают бюджеты больницы. Ай-яй-яй, я не хотел. Закрывают центры для инвалидов. Хорошо, а как мне туда Только бы зайти-то? набрать деньги на сети А, ОС. можно на тачке нас Кошмар, отправить. если не врут. Похоже Хотя на я думаю, правду. успею. Выбрали козла на свою 15, голову. 14, 13, 12, 11, 10. Нет. 10, 9, отлично. Нет, базарь. Здравствуйте. Я потерялся. Можно к вам войти? Или нельзя? Походу, если он что-нибудь крикнет. А, вот можно ответить.
никто не видел. Я не догоняю. Так, первый снайпер, второй снайпер. А, это походу они и есть. А вот хрен! Ха, ну чё, пока все красиво. Так, они все на моем уровне, правильно находятся? Ага. А, нет, он там в окне снайпер. Твою ж дивизию. Его-то я, походу, и забыл. Чёрт. Ладно. Где-то должен быть. Опа. Странное дело. Вот это мне нравится. Ага. Я ничего не видел. Я думаю, тоже. Поближе. Стой, отлично. Еще два на моем уровне. Раз, два. Код. Ну что, успею его завалить с такой дальности? Нет, не видели меня. Или услышали? Ищем его все! Да, с таким грохотом. Берегись! Все, он один что ли остался? Ой, чувак, не повезло тебе. Ну тогда снайпер возьму. Не, долго вообще без зарядки все равно. Да, все, никого. Отлично. Спокойненько взламываем. Так, тут опять ничего не горит. Отлично. Так, значит, нам сюда. И туда нужно еще. Взломали. Теперь нужно направить вот сюда. И вот сюда. Взломали. Теперь получить видеозаписи. А это ведь камеры Блюм. Неужели они следят за частной жизнью? И да, мы открыли все районы сети ОС.
все главные районы. Теперь мы имеем доступ ко всем людям во всех районах. Это того стоило. Осталось только свалить. Тут тачки хорошие стояли. Вот, преступление. Так, давайте тогда сейчас его предотвратим, и на этом серия закончится. Где? На мосту? Или под мостом? Я так думаю, под мостом. Чувак, ты принес или нет? Нет. Мне нужен еще день. Хватит этого дерьма. Пора умереть, сука. Блин. Черт. Трогай. Эй, не смей! Сюда говорю. Пирс, блин, ты... Куда ты побежал? Стой. Все убью. О, застрял, бедненький. Чё делает? Говорит бабушке раз в неделю. Да, такая подробность вообще. Так. Ну чё, ладно, езжайте дальше. Зарешаем. Ну все, с вами был Шаринган. Подписывайтесь на мой канал. Мы имеем доступ во все районы. И будем теперь всех спокойно взламывать. Ставьте лайк, кто-нибудь комментируйте. Буду делать новые видео еще чаще. Так что ждите. Всем пока.